Всем привет! Сделала масочку с утра для лица. Вот такую вот. И добавила к ней капсулу рыбьего жира и капсулу аевита. Видите, в этих местах вот как впиталась. Сейчас буду убирать. И все-таки решила покраситься вот этой краской, которая у меня есть. Ой, не то. Вот этой вот перламутровый блонд. Фитолиния моя любимая. Не знаю, пробовала чуть-чуть на челку. Ничего не взялось. Ну вот так вот. Посмотрим, какой оттенок получится. Все, хожу с краской. Сейчас утро начинается. И сейчас смываю маску, пока я чищу зубы. Так, готовлю завтрак, который давно уже не готовила. Забыла про него. Тут стакан овсянки. Я его вскипятила один раз и промыла, чтобы вся грязь ушла. Так, такая овсянка, плющина, скверянка, крупненькая. Можно и хлопья брать, но лучше такую. Так, стакан крупы, 3 стакана воды. Так, когда вода чуть-чуть выкипит наполовину, нужно будет добавить вот такие промытые сухофрукты. У меня тут клюква, изюм и курага. Курагу я порезала на пластинки. Вот. И доварить до конца. Не совсем до сухой каши. Чуть-чуть такая влажная должна остаться. И потом еще добавить свежее яблочко. В конце мед, корица. И все, кашка готова. Посветлело. Получается 6 тысяч. Так, вот так выглядит кашка. Сейчас накрываю крышкой и оставляю на маленький огонь. Наверное, даже на маленькую конфорку переставлю кофейную. И убавлю огонь на манюньке совсем, чтобы она именно потомилась. Все, на маленьком огоньке кипит. В принципе, ее сейчас уже выключать буду. Так, у нас погода вот такая вот. Все засыпано снегом. Вчера конкретно зима, но сегодня плюс 5. Все, кашка готова. Яблочко добавила, корицу добавила и мед каждому в тарелку. Можно масло, можно молоко, кто захочет. Вот, я, наверное, чуть-чуть молока холодного налью в тарелочку себе и мед. Всем приятного аппетита. Это русское выражение радости. И даже муж будет, сказал, такое кушать. Только я не интересуюсь женщинами. Я мед добавила только Виталинке, чтобы она не видела. Потому что Виталинка, если мед увидит, то не будет кушать. Вот, сейчас, может, молочко сюда себе добавят. Я себе молоко добавлю, мед. А мужа тоже спрошу, что он будет. Такая кашка на завтрак. Очень вкусно пахнет. Обалденно вкусно будет. Сейчас пойдем скупимся и поедем на Киевское море гулять. Так, ну что, такой цвет у меня получился. Но я вам хочу сказать, он в жизни опять не такой рыжий, как у вас на камере. Такой темно-пшеничный блондин или светло-светло-русый. Неплохой цвет в жизни, но на камере очень рыжий он почему-то. Не знаю. Нормально. Вот. Ну, все равно не то, что я хотела. Поэтому, наверное, буду красить еще другие, пробовать. Вот. Ну, так, сейчас пока трошки закрасила седину, да, сравняла цвет. Похожу пока такая. Вот.
масочку сделала с витаминами, очень классно. Аевит и рыбий жир добавила по капсуле. И на ночь. На ночь мы с мужем делаем витамин В12, В6, по-моему. Или В12, В2, не помню. Щеткой наносим. И сверху рыбий жир. Либо любой ваш крем. Такой вот классный тоже. Неплохой результат дает. Купили 2 кило яблок Рихтер. Ой, где обзор делать? Чего? На ярмарке вот такой салат. Набор. 2 килограмма Рихтер яблоки. И вторые не помню. Как вторые назывались, ты не помнишь? Тоже 2. Яблоки не помнишь, как назывались? Гала и... Гала вторые. Так, четверть в Эко-маркете взяла по 50 гривен. Виталик, давай, ты повесил вещи, нет? На 143. На, закинь туда, в тот холодильник, в тот подносик. Свинину взяла опять на буженинку. На 300 гривен. 280. На, тоже. И филе куриного килограмм, чуть больше. Это все в Эко-маркете. Мне надо, чтобы ты борща мне насыпал. Вот такую скверянку крупу овсяную. Да. Максим, суп насыпать? Нет, я не его. Поставь вот сюда овсянку, пожалуйста. Так. А это в Эпицентре. Вот такой бальзам, сбор, объем и пышность. Бабушка Агафья. Ну вот туда, Виталина. 28 гривен, 28 гривен. Любимый наш этот гель для душа. То ванную можешь убирать. Это классная солевая ванночка для ног. Очень хорошо холодит. Холодильник наверх туда. Вот такое масло. Последнее Глискур забрала. 6 эффектов. Масло роскошь. Это виталинки больше надо для волос. И 2 любимых шампуня. Вероничке тоже они уже теперь нравятся. Поэтому взяла 2 живицей. Вот эти вот. По 28 гривен в Эпицентре. Убери, доця, в ванную все. И на ярмарке взяли шпинат. 2 пучка. И пучок редиски. И пучок рукколы. Вот, рукколы. Потом взяла свиной жир. Вот такое вот внутреннее сало. Это буду делать смалец, потому что у меня закончился домашний. Положи в холодильник, пожалуйста, в старый. Виталик взял семечки маслянки. Такие вот полбаночки. Пол-литра тут, да? На, в этот спинал. Так, и купили вот такую вот почеревку для картошки запекать в этом. Может, на костре будем запекать. И вот такую кушать с белым мясом. Все, Виталинка кушает. Мы берем гироборд и едем на Киевское море. Все, кушай супчик. Где я видела? Я вроде рыбаку увидела. Вроде близко были. Где? Ага. Прикольно, как на этом, на Северном полюсе. А где маяк? А. Маяк? Да, нищий. Он такой стал. Вроде нормально был.
Ника. Что не видать их. Так, 2 пиццы взяли в сельпо. Приехали с этого. Одну гавайскую, одну американо. Вот такая вот. Это американо? Тоже с горошком? Ой, с этим, с кукурузой. А что, разве нет? Нет. А, это мы в другом магазине брали с кукурузой. Так, вот такие рогалики на панине. Вот они самые лучшие. Я уже показывала. Кинь в холодильник. По скидке были вот перчатки флисовые, 10 гривен. Я взяла, пусть будут на всякий случай дома. Куда? Там где картошка стоит. Сейчас, подожди, ну я же снимаю. Забирай это в холодильник или куда-то. Так, вот такая картошка огроменная. Ну, это Виталинка сыр такой любит, я не знаю, французский он или чей. Бэби-лист. Вот такая огромедная картошка. Завтра мы будем запекать. Это, знаете, как крошка картошка в России, а у нас как-то печена картопля в Украине была. Короче, запекаете, напополам разрезаете, это все перемешиваете внутренность с маслом, сыром, и потом туда добавляете разные добавки. Так, бананы взяли много, потому что классные были. Вот такие трубочки Виталинка никогда не пробовала, захотела раньше, вы тоже любили, помните? Да, я тоже все возьму. Вот это пончик Виталини, Динеш. Дэниш. Виталине тоже. Динеш. Так, и 2 сыра взяли, он был по скидке по 169,90. Ну так а что ты в комнате его будешь есть? Убери, пожалуйста, картошку на пол. На пол. Так, киви взяли упаковку. Это я буду делать... Не золотистый? Нет. Буду делать эти смузи себе. Это Вероника будет со своим парнем делать себе салат. Это тоже. Вот. И это тоже. По 39 гривен в АТБ. А вы Так по а что мне в 49. ВТБ идти? Ну, было заранее. А, я себе тюльку взяла, она опять потекла. И селедку. Так, ладно, это... Можешь вот так вот поставить аккуратно? Нет, знаешь, что мне надо? Взять пиалочку. Ладно. Пусть в пакете постоит. Вот так тогда. Все. Ну что, Артур, не успеешь. Ну налетай. Остал малой. Так, Вероничка себе выбрала, она любит такой торт Спартак. Вот. Потом Артурчик себе чиабату взял. Не знаю, с чем он ее будет. Ты будешь типа ее поджаривать, да? Ага. Артур себе рошен взял. Это галактика. Вот такое мясо он себе взял, потому что буженину уже доели, нет дома. Это Вероничка заберет маслины, оливки. Возьмите, поешьте американо, Артур. Адыгейский взяли минус 25. И это Вероничка тоже себе набрала. Это не знаю, что там, кофе какое оно там. Латте и капучино. Растворимое 3 в 1. Что-то мне не показывает. А, латте и капучино. Ну, не знаю, ты пробовала такие? Вкусные они? Есть. Да. У них пенка хорошая. Ну все, все. Такие все покупочки были. Так, а я побегу в аптеку за обезболивающим для головы. А, пепси взяли. Пепси, кстати, в сельпо минус 20, если покупаешь. 30? Если покупаешь пиццу. Что у меня такое, она не фокусируется? Ну, это же вы с Виталиком будете, с Ситро. Все. Все покупки. Сегодня точно уже ничего покупать не буду. Ну, за таблетками пойду сейчас. За Да, бейсболом? да. Хорошо, возьми. Бейсболом? Возьми один таксил домой. А такси? Да, Зачем? только возьми в гелевой. В этой. А сколько он стоит? 10. Такой дешевый? 10? Он же 40 гривен стоит пакет. Нет. Вот это порошок. Мама, заканчивай. Хорошо. Так, жарю опять блинчики. Вот мое тесто. Смотрите, сердечко. Картошку сварили. Потом будем запекать под грилем в духовке, разрезать пополам. И вот как крошка картошка у нас была
Короче, с разными начинками будет картошка. Вот грибы уже со сметаной сделала. Курицу еще пожарю с луком со сметаной. Потом кукуруза будет. Всякие добавочки. Вот. Так что плавленые сырки сделаю, наверное, с майонезом, с яйцами. Тоже туда. Короче, смысл какой? Поджаренная эта картошка в гриле разрезается пополам. Мякоть это вся так взъерошивается. Добавляется туда сливочное масло, сыр твердый и всякие добавки, какие хотите. Хотите рыбу соленую, грибы, ну то есть много разных добавок, и это все кушаете. То есть не одну добавку, а много разных. Вот. Все, блинчики у меня вот нажаренная уже часть. И сейчас дожарю остальные. Будем завтракать. Сегодня сейчас со свекровью поедем забирать. Муж, я не знаю, я успею или нет, но муж поедет точно. Привезет сегодня ее. Так, сейчас я... И хлебушек у меня уже поднялся. Буду выпекать. Родина мать только что была. Уже не вижу. Вон она, но не видно. Почему-то на камере не видно. Вообще странно. Вот эта церковь красивая очень. Это новую построили. Но она, по-моему, какая-то, не знаю, ихняя, это ихняя. А может и наша? Что ты думаешь так? Красиво бело-голубая. Монастырь написано. Опять родину мать. Да вот он. Она такая серая, что типа в деревьях ее не видно. Рабочая. Уже почти заканчивают его, да? Уже покрасили. Блин, он не будет работать, пока на этом не сделают. Где? На Русановских садах. Там же вся проблема в Русановских садах, в людях. Они должны по людям, короче, пройтись там, по тем домам, которые построены. Ну, не знаю, она уже почистили там. Да нет, в том-то и дело. Не могут они людей там раскидать. Так, на рынке купила килограмм винограда по 35 гривен. Сейчас замочу его на всякий случай в воде в горячей. Пусть полежит. Это, ну, может там сверху какая-то гадость на нем побрызгана. Все-таки сейчас не сезон. Вот. И будем картошку сегодня кушать. Так, ездили на базар. Там завезли маму, она семена купила. На гироборд покрышку взяли, потому что муж вчера перекачал, разорвала. Такой крючок взяли. Я очень люблю такие крючки. У нас на таком крючке поводки висят собачьи. Этим, господи, ключи мы вешаем. Короче, его не видно там сбоку двери. Он висит. Там у нас есть такое местечко. На рынке взяли зелень немного. Мы сейчас кушаем. Тут что у нас? Укроп, петрушка. Ой. Укроп, петрушка. Укроп, петрушка здесь только. Здесь у нас руккола. Уже кульки больше, чем зелень. Руккола и пучочек кинзы. Вот. Хлебушек испекся. Виноград я вот так вымачиваю. Хлебушек испекся. Пока нас дома не было, допекала Артурка у меня. Вот Артурчик выключил. Вот такой хлебушек получился. В этот раз как-то так он разлился хорошо. Вкусненький будет. Вот. И картошечку уже положила в духовку. Но еще не включала. Сейчас позвоню Веронике, чтобы они пришли. Где они там в Ашан поехали. Поставила сковороду. Сейчас буду здесь филе с луком поджаривать. Со сметанкой сделаю. Ну, одну филейку куриную. Ой, мне ж буженину на завтра детям надо в колледж. Все, сейчас буду мариновать. Артуру попросил
Те пошли фильм смотреть к нам. Пошли к нам в комнату смотреть. Звонила. А? Кому ты звонила? Артур сказал машинки посмотреть. Куда съезжай? Талинка, съезжай. Блин, надо раскрутить и что-то куда-то его воткнуть. Я так подумал, переставить его надо. А ты что, тот поставил раз, поменял местами? Нет? Едь вперед. Красиво. Не, у тебя Xiaomi, которые. Нету? А то что такое? Правда. С телевизором в руках, видишь? Что-то политическое? Что-то тут так холодно. У нас было теплее. Свиней как убивает, он, видишь? Господи. А, это против мяса, типа, наверное. А? Поехали. Тебе страшно? Может, тех машинок... А чё же их нет? Эти есть, а тех нет. Странно. Почему? Это не тот пацан. Это эти машинки были тоже тогда, помнишь? Вот эта штука. Вон тут машина. А, вон она есть, эта машинка. На какой? Ты ж катаешься. Ты еще мало? Да? Да. Так она там одна. Жалко. Зато этих штук нет. Электросамокат. Мы не будем брать такую штуку, как у нас. Зачем? Короля закрыла? Шарфик сказать, что взяла. Надо. Бедные, да? Лежат в шарфе. Уже ухи больные. А? На, больной, наверное. В шарфе главное. Зачем его больного ложить сюда в коробку, а? Оставьте его в приюте. Зачем? Чтобы он в коробке лежал. На холоде, блин, на ветру таком. Вообще ненормальные. Они ж живут за счет этих денег, 100%. Холодно. Шарф сказать, чтобы Артур взял? Подумай, хорошо. Шарф в машине лежит. Есть в машине? Да, я же убрала. А что, ты его не забирала домой? Мы же его забрали. Я взяла. А, ты взяла? Он возмущается, что ты разогналась?
Красота. Мы так рано еще никогда не приезжали сюда, да? Обычно уже когда темно. Приезжали, по-моему, после школы. Да. А сейчас папка за Артуркой смотается. Привезет сыночка. Покатается Артурчик. На машинке к Xiaomi он хотел покататься. Вот сейчас скажу, что поделся. Хорошо. Катайся, солнышко. Что смотришь? На коня смотришь? Понакидали. Гетьман, Петров, Конашевич, Сагайдачний. Тут нормально едет он по этим штукам? Классные эти часики. Музичный театр. Вот этот Сковорода. Памятник. Мерзла? Нет? Поехали обратно? Пацаны мотаются. У нас стучит, короче, муж починил покрышка. Вчера перекачал, она взорвалась у нас. Им сегодня новую купили, внутри поставили, а там нифель длиннее. Или как-то не так стоит. И он вот это попадает и стучит все время. Ну, муж переделает, что придумает, да? Или колесо другое, вернее, покрышку купим, или переделает что-то там. Короче, уже так вышли, уже сейчас не поменяешь. Стучит, да и стучит. Так, гуляем. Красота. Ну, едь, катайся, едь. Зато тебя не потеряешь. Стук, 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 стук. Стук, стук. Пи-пи-пи-пи-пи. Назад. Да? Это из-за этого? Назад? Идем туда, сходим, посмотрим. Там, по-моему, написано, какие эти профессии. Могилянская академия. Красиво, как на здании вот тут у нас светится. Смотри, как красиво светятся вот эти
Видишь, на крыше высокие штуки, и там, вон, видишь, с крыльями эти сидят собаки или кто? Львы, горгоны, кто-то, горгульи. Красота, да? Забыла, как они называются. А? Забыла, как они Горгульи? называются. Или гуру? А помнишь тот фильм про этих троллей? Да. Про троллей? Нет, ну, Про там монстров? сейчас. Не монстры на каникулы, а про вперед. А, Там был вот этот огромный смесь льва с орлом и со скорпионом. а, Вот этот походу только без скорпиона. И это собака. понятно. Идем почитаем. Национальный университет, Киево-Могилянская академия. Вот корпус 1, это сейчас сюда вход из-за карантина. Так, история, Юдакия, Юдака, Юдаика. Что это такое? Археология, философия. Археология интересная. Экономика, политология, психология, социология, журналистика, финансы, маркетинг, право. Вот, молекулярная биология. Вот это вот, я тебе говорила, интересная. Лабораторная диагностика биологических систем. Тоже интересная. Задом стать. И что будет? И как он будет ехать? Ага. А ты пробовал уже так? И что, он едет? Наоборот, если встать. Да лучше не надо. Так, ладно, почитаю сейчас. Что ты такая красивая лежишь? Все, мы уже ложимся спать. У нас уже 10 вечера. Да? Пока говоришь, Виталинка не хочет спать. Все, всем пока.